Вот она, страшная цифра 30. Рубеж пройден, дальше только старость. Здравствуйте, целлюлит, седые волосы, больная поясница и предательские морщинки на лице. С днем рождения. Спасибо. Пожалуйста. Примерно так думает каждая девушка, которой вот-вот исполнится 30. Мало кому удается избежать этого кризиса. Вот и я жду, когда же он меня настигнет. Латте для камы. Спасибо. Ну а пока я просто наслаждаюсь жизнью. Учеба, карьера, замужество, стать мамой 3 ангелочков и успешной бизнес-леди. Как это все успеть до 30? Кажется, что все куда-то спешат до прихода этих страшных цифр. А я радуюсь солнечному дню и гадаю, куда сегодня заведет меня жизнь. Может, я не права. Может, мне тоже нужно записаться на марафон, сесть на ПП и каждую минуту искать новую морщину. Не знаю. Помню, как в детстве мы с подругами наоборот хотели поскорее повзрослеть. Давайте откроем через 15 лет, и пусть все наши желания сбудутся. Клянемся дружить всю жизнь, исполнить все желания. Мы думали, что всегда будем дружить, и что все наши желания обязательно сбудутся. И в этот момент я поняла, что мое единственное желание до 30 – это снова вернуть подруг. Однако не всем мечтам суждено сбыться. Жизнь диктует свои правила. Короче, кажется, ты ей нравишься. Видишь, 3 мечей. Сейчас посмотрю. Так, 3 мечей, 9 жезлов. Ага, да, ты ей нравишься, но, возможно, она не твой кармический партнер. Ты у нас 3. Мен 3? Да. Как минимум 9. Чувак, посюцай. 3 это супер. Он еще и Овен. Да. Сендер еще мені мазақтап тұрсыңдар ма? Сама, тем более, Овен – это огненная стихия. Смотри, тебе нужно больше гулять, тебе нужно солнце. Ты D3 сдавал витамин? Чувствуете? Бірдеңе не шығып жатыр. Фух, пронесло. Сама тебе кажется, надо карму почистить. Сен жұмыстан шықтың. Знакомьтесь, это Аселя, смесь хаоса и наивности. Она ищет себя с 15 лет, но, кажется, пока так и не нашла. В отличие от Мадины. В прошлом отличница, а сейчас сильной и независимой женщины, у которой всегда все под контролем. Қазір ана кобрамыз келеді. Кобра. Ол әйел бізге не істей алады? Когда-то она сбросила 30 килограмм,
но взамен нагрузила себя тяжелой работой застройщика. Мына қабырғаны неге аяқтамағансыздар? Басеке баған бері краска араластырып кішкене уақыт өтіп кетті. Сіздерде 3 сағат бар. Но не все же девочки мечтают о розовых платьях и воздушных замках. Басынан жүргізу керек. Переделывайте и выровняйте. Хорошо. Мадина хотела доказать мужчинам, что тоже может быть частью их мира. Но этот мир ее не слушал. Хотя я знаю Мадину. Она никогда не упустит свой шанс. Куда мы бегаем, девочки? Идите к маме поиграйте. А вот и Жанчик. Классический случай развития материнского перфекционизма и СДВГ. У нее 3 детей и примерно столько же нервных срывов в день. Сладости не ешь. Девочки, это что такое, а? Привет, Ажи. Салем полуно. Как у вас там в Алмате? Все отлично. Очень скучаю, я уже хочу в Астану. Мам, здравствуйте, как ваши дела? Сорпа пісір балаларға. Анау-мынау. Да, конечно, я знаю, мам. Представь, мне даже кукурузные палочки запрещают есть. Чего ты жалуешься на меня, а, вечно? Жизнь давно раскидала нас всех в разные стороны и выглядела не совсем так, как мы мечтали. А Селя, например, точно не думала, что в 30 будет жить в своей подростковой комнате и до сих пор отчитываться перед папой. Ну вот что мне ему на этот раз сказать, а? Скажи, что на работе случился зомби-апокалипсис и все вымерли. Капец ты нефтемщик. Жанчик, я дома. Наконец-то. Кушать будешь? Угу. Так, короче, у меня борщ на плите, кунчоза в холодильнике, салат здесь. Детей накормишь. Если они совсем ничего кушать не захотят, закажи им пиццу. Серик. Угу. Серик. Угу. Ты меня слышишь? Да. Да, я тебя... Ты что, куда-то уходишь? Я же тебе говорила, у нас сегодня встреча выпускников. Ты же должен был с детьми посидеть. Да, точно вспомнил. Но я не думал, что сегодня. Я 2 месяца сидела на диете для этой встречи. Серьезно? А, да, хорошо. Угу. Шамусь, ты только побыстрее возвращайся, хорошо? Не оставляй меня с ними надолго. Ладно. Ну ты справишься. Я в тебя верю. Все, я опаздываю, давай. Мадина уже 5 лет встречается с Жасуаном. Полгода назад она переехала к нему втихаря от строгой мамы и надеялась, что они скоро поженятся. Это кто? Мадина. Хозяин этого ресторана – лучший друг Баяна Лагузовой. Ну, Баянчик, вы же знаете ее, да? Вот она сама порекомендовала мне это заведение. Вы что, знакомы? Ну, естественно. Простите. Так устала, этот джет-лаг. Я же недавно на Мальдивы летала с мужем. Вы же давно вернулись с отдыха. Я в инсте видела. Ну, я каждые 3 месяца летаю.
Да ладно, все обо мне, дорогая. Как у тебя дела? Рассказывай. Чем занимаешься? Ну, я недавно ушла из международной компании. Да, решила, что офис это не мое. Ну да. А сейчас чем занимаешься? Сейчас таро, нумерология. Ну, в целом сейчас это в тренде, и у меня талант. Селя, потом сделай полный разбор. Без проблем. Ну, вот, как-то так. А кто это? Это ж Мадина, алтын-бельгишница наша. Которая пухленькая была? Вот это глава. Привет, девочки. В шоке, привет! Ты так похорошела, слушай. Ты же просто в школе такая пухленькая была. Еще тебя подруг не было, помню. Да нет, ты что, они компашкой тусовались. Жанна, Селия и Кама. Ты Банда. Привет. Привет. А Жанчик где? Еще не видела. До, где мы на винетках и после, хорошо? А женщина, кого ты ищете? Жанчик, это ты? Я сейчас подойду. Офигеть! Нифига тебя разбомбила. Я тебя очень рада видеть, Айка. Не верится. А в школе ты была моей единственной конкуренткой. Ну да. Ты родила? Да, родила. У меня сын и 2 девочки. Надо же, у меня тоже 3 детей. Слушай, даже во взрослой жизни мы с тобой успеваем, да? Соперничаем. Ну да, да. Ты замуж вышла, да, за этого танцора? Сирик? Да. Его вот недавно по работе в Алмату перевели, повысили. Ну, классно, молодцы. Тяжело было, наверное, да, переезжать. Уволилась? Ну, я не работаю, Айка. Домохозяйка. Ну, я тоже, между прочим. Ну, если, конечно, не читать моего блога. Ты подписана на меня? Нет. Женщины сейчас должны друг другу поддерживать и успевать абсолютно все. Согласна? Можешь сфоткать нас? Иди сюда. Айка, Ты можешь нас сфоткать? Да нет, ты что, завязывай. Улыбаемся, машем. Все? Как так? Женщина, вообще-то закуски только для выпускников. Дармена? Что, ходил, что ли? Это я, Жанна. Ты же за мной в школе бегал. Жанчик? Угу. Реально ты? А ты беременна? Ты что, издеваешься, что ли? Рад был видеть. Я, наверное, с пацанами сейчас поздороваюсь. Жанчик. Мадина. Привет. Привет. Ты так шикарно выглядишь. Спасибо большое. Жанчик, капец, это ты! Ой, привет, девчонки, 100 лет не виделись. Как ваши дела? Такие красивые. Ты тоже? Да. Платье у тебя такое красивое, зеленое, желтое. И волосы ты очень классно прям уложила тебе. Прости, тебе очень идет. Ой, ладно, не старайтесь, а. Айка мне уже ответила комплиментов. Не обращай внимания на нее. Ну, вообще-то, честно говорим, тебе очень... Добрый вечер, уважаемые дамы и господа. Странно, конечно, вас всех так называть, особенно если вспомнить все, что мы делали в школе. Но давайте начинать наш чудесный вечер. И откроет его одна из лучших выпускниц, гордость нашей школы. Айгерим Коспанова, под ваши аплодисменты! Айка? Спасибо, спасибо. Засмущали. Очень рада вас видеть. Действительно, все так изменились. Кто-то стал мамой, например, я. Кто-то отцом. Кто-то построил свой бизнес. Кто-то развил свой блог. Также я. В общем, я со всеми вами, нами горжусь. Мы большие молодцы. Но сегодня я подготовила речь.
Сегодня мне хотелось бы вспомнить человека, которого уже с нами нет. Нашу одноклассницу, талантливого фотографа, подругу, дочь и просто хорошего человека, Ахметову Камилу. Если кто-то из присутствующих не знал, недавно случилась трагедия, оборвавшая жизнь этой замечательной девушки. Простите. Мне жаль. Давайте, правда, вспомним нашу Камочку, которая всегда была творческим, лучезарным человеком. О, это уже тут. Да что-то как-то душно там стало. Честно говоря, я вообще поняла, что не соскучилась ни по кому за эти годы. Я уж точно не соскучилась. Еще этот Дерменов пристал со своими темками. А он тебе тоже предлагал вложиться в стартап? А вы вообще Айку видели? Такая блогер дофига, да? Ходит всем рассказывает, какая она крутая. Еще и Алмай говорит, что она была лучшей подругой Камы. Блин, девочки, мне так плохо, что я не попала на ЮАЗ. Мы еще в Астане были. Я тоже не смогла. У меня ЧП на объекте случилось. Девочки, может, сбежим отсюда, а? Ну, чисто втроем посидим в тишине. Если честно, у меня так много дел завтра. Но я даже не знаю. У меня Серик дома с детьми. Блин, ну, пожалуйста, ну, я обещаю, что ненадолго. Чисто пропустим по бокальчику, прошлое вспомним. Может, по бокальчику? Нет, вы помните, как мы сваливали по двору от Джанар Мухамеджановны? Сигаретами. Это когда сели в ложу свалили. Подождите, вы, блин, всех в кросах, я на шпильках, нормально, да, блин? Вот это, кстати, Кама меня прикрыла. Он забрала у меня сигареты, типа я ни при чем. Конечно, ты же у нас правильная алтенбельгишница. Да, да. Ой, капец мы безбашенные, да, были? Жалко, что без Камы, да? Я же не думала, что жизнь такая хрупкая. Мне вообще в голове не укладывается. Слушайте, а помните про капсулу времени? А? Ну, баночка с желаниями. Мы ее на заднем дворе школы закопали, помните? Точно, ты помнишь, как у нас тогда уболтала? Да, Написать, мы завернули, закрыли. Да. Сказали, что через 15 лет лет ее откроем. Подождите. Это в этом году получится? Так, нам надо ее раскопать. Все. Официант, счет. Блин, я точно помню, что мы дерево закапывали. Блин, да тут дофига деревьев. Не, девчонки, я точно помню, что это было возле клуба с цветами. Блин, тут все поменялось. Если бы Кама была бы, она бы сразу нашла. Так, девочки, я, кажется, вспомнила это место. Спасибо, Вселенная. Go, go, go! Стоп! Нашла? Да ладно. Тоқтаңдар, қозғалмаңдар. Сендер есірткіні сатып таратумен айналысады деген күдікпен ұсталдыңдар. Все, капец. Это вот Аселя все придумала, ее забирайте. Что, коза, офигела, что ли, а? Вот и выпили по бокальчику. У нас будет 300.
Блин, девочки, а? Мне Сирик убьет. Он никогда настолько не оставался один с детьми. Жанчик, тебя арестовали, а ты переживаешь, что муж с детьми сидит. Успокойся, пожалуйста. Они, наверное, голодные там, ждут меня, сидят. А мать заклачется, да? Не заклачется ты, ему не заклачется, понятно? Ты чего раньше времени кипишуешь? Ну да, тебе легко сказать. У тебя ни мужа, ни детей. Ну, извините, что у меня не такая семейная идиллия, как у других. Девочки, хватит, пожалуйста. Асиля? Чё? Вообще-то, сколько помню, мы всегда из-за тебя в какой-то жопе. Мне теперь еще Серику все объяснять, да? О, Серик, Серик, Серик. Ничего со школы не изменилось, один Серик у тебя в голове. А мы, между прочим, из-за него и поругались. Ну, конечно. Тут Серик вообще ни при чем. Ты сама это знаешь. Да. А что ты ее защищаешь? Она, между прочим, в школе с тобой из жалости дружила, пока сама во мне. Чё сама? Вот чё сама? Чё? Не раскабанила. Осилила-то вообще-то очень грубо. Вот как была дура, да? Язык без костей, так и осталось, ничего не поменялось. Меня зовут Жанчик, я люблю своего Серика. Я тут... Так, задержанные, успокоились все. Что за женщины пошли в сорокет, курите, пьете, да еще и наркоманки? В смысле наркоманки? Это что за женщина? Я вообще-то мать, у меня трое детей. Между прочим, подруга была, понятно вам, да? Нашел. А меня уволили. Уже столько работ поменяла, а до сих пор не знаю, кем стану, когда вырасту. Ну, раз такая вечеринка, я пашу как лошадь от толку. То маме надо помочь, то братишке. Хочу расширяться, но боюсь, что у меня ничего не получится. Еще и эти отношения. Уже 5 лет вместе, а никак не развиваются. А я замуж хочу. Я тоже замуж хочу. Чтоб вообще ни о чем не париться. Чё? Девчонки, вы как ляпнете тоже, а? Я впервые за 10 лет сегодня вышла из дома без мужа и детей. Не так я себе представляла свою жизнь в 30. Я думала, что я уже обижу весь мир, а теперь весь мой мир — это Сирка, Глашка, посуда и лишний вес. Жанчик, прости, пожалуйста, меня. Да ладно. Чего я уж точно не представляла, так это то, что я в свои 30 буду сидеть с вами в обезьяннике. Весело, конечно. Я тоже. Ой. Иә, жақсы, қабылданды. Қайдасындар, тәтелер? Ваш выход. Спасибо. До свидания. Кама такая кама. Офигеть, список. Как думаете, она их исполнила? Ей ведь единственная из нас не стукнула 30. Да. Кстати, у нее скоро день рождения. Блин, девочки. Кажется, это очень глупая затея, но может мы попробуем исполнить желание Камы до ее 30-летия, а? В смысле, из ее списка? Да, как знак, как напоминание о ней, а может чуть-чуть о нас самих. Тут такие желания, посмотри. Только Кама могла их осуществить. Куда уж нам? Ну и, девочки, мне даже в душ некогда сходить. О чем вообще? Асель, ты меня, конечно, извини, но это и вправду глупая затея. Ну и сами подумайте, мы хоть свои желания сделали. Ну, здорово, что мы встретились. Давайте больше не терять друг друга. Да?
А про Ахмед что забрал? Завтра мне с утра на работу. Так много дел там. Асель, қойшы. Мен бәрі білем. Уволили тебя с работы. Когда ты уже повзрослеешь? И ертең кетсем не істейсің? Я ведь не вечный. Пап, не говори так. Не говори так. Вон у Амир аға. Дочки все замуж вышли. Работают. Недавно машину подарили. У меня что не спроси. Рассказать даже нечего. В общем, последний раз я тебя устраиваю на работу, а дальше сама знаешь. Чего все прошло? Нормально. Я устала, в душ пойду. Адик, тут письмо пришло тебе опять по кредиту. Я тут подумал, может, все-таки закроешь свой бизнес? Ну, серьезно, от него одни проблемы. Только нервы свои тратишь. Давай я сама с этим разберусь, хорошо? Мы боимся страшного числа 30. Но когда оно наступает, жизнь просто продолжается. Страшного ничего не происходит. Но стоит встретить одноклассников, как мы сразу начинаем сравнивать свою жизнь и достижения. И вдруг понимаем, что вместо чудес и приключений у нас кредиты, кастрюли и неопределенность. А потом мы вспоминаем себя в детстве и давно забытых мечтах. И думаем, ну это же глупости. Чудес не бывает. Матишка, ты что написала? Встретить принца, любовь, детей, домик с садом, ну и все такое. Матишка, с тобой все хорошо? Ты и семья? Я? Я вот написала, что хочу много путешествовать, кругосветки, экспедиции разные. Домик на колесиках. Ну, мы и не сомневались. Даша путешественница. А как же там? Естественно, стать чемпионкой мира. Сериком. Жан, а помнишь, как мы с тобой познакомились на секции? Что за приколы, Жанна? Ты знаешь, как мы тут с ума сходили, когда не могли до тебя дозвониться? А дети вообще истерику закатили. Жан, прости, пожалуйста. Я устал. Пойду спать. Встречи со старыми друзьями и воспоминания заставили девочек ностальгировать по несбывшимся мечтам. А ты что, Кама? Я еще не смогла выбрать что-то одно, поэтому потом увидите. А ты что написала? Выиграть конкурс красоты на зло этой Айки. Угу, угадала. Я стану мисс Вселенной.
А что, если некоторые мечты и желания все еще можно исполнить? К сожалению, история моей жизни резко оборвалась. Но для моих подруг все только начинается. И об этом они пока даже не подозревают. Қайырлы таң Алматы. Бүгін ауа райы тамаша, плюс 26 градус шамасында. Қай жерде жүрсеңіз де, кептелісте де, кафеде кофе ішіп отырсаңыз да, күніңіз сәтті өтсін. После решения исполнить за меня все мои желания прошло несколько дней. Капсула времени вновь объединила подруг спустя 15 лет ради одного большого приключения. И первая авантюра связана с нашей первой влюбленностью. Когда ты один, когда никто не звонит, больше половины друзей отключены, и тогда тебе приходится проводить... Блин, зачем нам сдавать эти дурацкие экзамены? Все равно через 2 года конец света. Вот именно. У меня всего лишь осталось 2 года, 11 месяцев и 30 дней. Я все еще не увидела Эйфелеву башню, Мачу-Пикчу, Статую Свободы. Вы реально в это верите? Ну да. Это же бред. Это же Майя. Пухленькая, новенькая, похожа на морскую свинку. Только очень большую, да? Айка, ты свое лицо в зеркало видела, Айка? Тебе там что-то потекло? Что слушаешь? Да так, ничего. Да ладно, давай. Гетадокс. Гетадокс? Серьезно? Я их обожаю. А кто тебе больше всех нравится? Я вот не могу выбрать. Расти, Джуниор, Мадина. Воу-воу-воу, остыньте, фанатки. Ай, ладно. Тебя же Мадина зовут? Да. Какое бы прозвище придумать? Мадишка? Слишком по-пацански. Мадонна. Мадонна? Нет. Мадя. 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 Хабарландыру көрмедіңдер ма? Мұнда 11-ші аның сабағы болып, 9-ші Б басқа В кабинетте. школе мы влюблялись почти мгновенно, будь это группа рэперов или красивый старшеклассник. Доброе утро.
Надеюсь, что добрая. Папа. А мне сегодня приснился лебедь. Знаешь, что это значит? Это значит, наверное, то, что ты должна понравиться новому руководству. Нет. Это значит, что я встречу своего принца. Короче, это будет как в Дораме. Замедлится время, будет играть красивая музыка. Короче, мы смотрим друг другу в глаза. Доча, давай ты сосредоточишься на новой работе. Компания солидная, позиция ответственная. В этот раз не подведи меня, пожалуйста. Да. Ателя, кстати. А? А ты начала искать новую квартиру? Пап, дай мне на новой работе обустроиться. Не все же сразу. Ну да. Доча, в холодильнике фрукты. Обязательно покушай. Ну, давай. Пам-пам-пам-пам. Итак, девочки. Блин, это так волнительно. Короче, объявляю марафон исполнения желаний Ахметовой Камилы открытым. Первое задание. Внимание. Поцеловать участников группы Ghetto Dogs. Извините, очень много дел. Жанна, да? Да. Слушаю. В общем, я перед переездом из Астаны промониторила все школы и ваша самая лучшая. Дело в том, что сейчас у нас мест нет. Вы немножко опоздали. Подождите, как это не осталось? Такого быть не может. Мы отдавали документы, нам предварительно все одобрили и сказали, что… Да, я понимаю, но у школы свои правила. Может, я не так разговор с вами начала? Ну, что-то нужно, там, шторы новые, инвентарь какой-нибудь. Ну, недорогой только. Вы на что намекаете? Скажите, что мне сделать, чтобы вы нас взяли? Давайте я буду в родительском комитете. Могу я все утренники организовывать? Жанна, присядьте. Хорошо, послушайте меня. Решение я принимаю не единолично. Руководство просит меня брать тех детей, которые максимально могут улучшить имидж нашей школы. Понимаете? И я как мать сочувствую вам, но, к сожалению, помочь не могу. Смету дизайна и все остальное я вам отправлю на почту. А с чего вы решили, что справитесь с рестораном? Ранее вы ведь занимались только квартирами? Да, но я в этом проблемы не вижу. У меня достаточно опыта. Мадина, чтобы вы правильно понимали, моя компания давно и успешно занимается развитием сети супермаркетов. И вот ресторанный бизнес для меня следующий логический шаг в развитии моего бизнеса. Асхар Маратович, я вас понимаю. Рестораны для меня следующий шаг в развитии бизнеса. Это другой уровень. Вот именно. Абсолютно верно. Это совсем другой уровень. И я никак не могу доверить его вам. Извините, а можно узнать причину? Вы молодая, неопытная, совсем зеленая девушка. Ну и потом, скажем так, это не совсем женское дело. Вы же должны понимать. Мадя? Настя? Ты тоже здесь работаешь? Нет, меня только что не приняли на работу. Видите ли, я недостаточно опытна, недостаточно зрелая, или, может быть, вообще недостаточно мужик. Да? А я вот сейчас буду устраиваться. Удачи. Спасибо. А, кстати, ты в бар сегодня идешь? Мадя!
я Селя. Сегодня мой первый день. Поздравляю. А не подскажете, к кому мне можно подойти? Вон там ваш наставник, вам к нему. Угу, спасибо. Здравствуйте. Меня зовут Аселя. Приятно познакомиться. Маркс, взаимно. Я вас ждал. Я, кстати, ознакомился с вашим резюме, Асель. Вы часто меняете работу, а во многих компаниях не продерживались даже 2 месяцев. Почему? Просто я пока не нашла себя. Но так как я работала в разных сферах, я могу очень многое. А что вы можете? Ну, к примеру, я знаю 5 языков, а также увлекаюсь психологией, а с недавнего времени я изучаю эзотерику. Так что я могу решать сложные задачи через астрологию и таро. Аселя, а маркетинг в ваш круг увлечений не входит? Входит. Как раз это то, что я собираюсь сейчас изучить. А вы можете расшифровать, допустим, 4П? 4П? Да. Ладно, а как насчет CGM, УТП или SEO? Знакомы с этим? А, вы про корейские группы, да? Ну, я что-то слышала про BTS. Подождите, а какая связь между ними и Баурсаком? Посидите здесь, ладно? Ладно. Всем привет! А не подскажете, где мое рабочее место? Карту Таро не подсказали? Ничего не получит. Тем более Ламборгини. Да, заходи. Ты меня понял? Делай все, что надо. Все, давай. Оскар Маратович. Да. Я, конечно, все понимаю. Зачем вы наняли эту Асель? Вы с ней хоть общались? Асель? Асель. А, да, Асель. Марк, я тебе скажу как есть. Меня попросили об одолжении. Один из наших акционеров. Это дочь его знакомого. Вот и все. Ты присмотри за ней. Покажи ей здесь все. Хорошо? А почему именно я? Вон, поставьте Олега нянькой. Какой Олег? Ты что, Марк? Никто здесь лучше тебя не справится. Вы понимаете, она даже базовых вещей не знает. Ну как я с ней буду? Ну вот как раз ты и научи. Кто у нас здесь больше всего знает? Кто у нас здесь лучше всего спец? Никто, кроме тебя. Так ты и научи. Ты же лучше у нас. Вот. Ну, давай сделаем так. Дай ей какую-нибудь работенку. Пусть проявит себя. Ну, если будет много косячить, конечно, уволишь на край случая. Нет, так пускай девушка работает. Вдруг смышленая. Так, все нормально? Да, все нормально. Жанчик, это ты? Посиди, Балам. Привет, как дела? Привет, Айка. А твои дети тоже сюда ходят? Нет, я устроить хотела, но место нету. Ну да, очень сложно сюда попасть. Ну, благо я блогер. Чтоб ты понимала, у меня рекламный пост стоит 5 миллионов. Ну, я их рекламирую по бартеру. Ну да. Может, ты тоже что-то предложишь в школе? Ну, я пыталась, но нет. Нет? Жалко. Ну, ты можешь устроиться по району, там бесплатно. Ну да. Сама как, нормально? Что-то ты какая-то уставшая. Просто как подруга к подруге. Ты из дома выходишь? О, Жизель Александровна, здравствуйте. Ладно, дорогая, я побежала. Как дела у вас? Хорошо. У меня крутые новости, знаете. Ну, как организатор семейного клуба, я хочу устроить ивент. Девочки, вы же не забыли про наш вечер? Жду сегодня в 20:00 с нетерпением. И еще я на 101% уверена, что встречу сегодня своего будущего мужа. До встречи.
До встречи с будущим мужем. Отсканируйте это все, пожалуйста. Окей. Врач все-таки увеличил дозу, да? Да. Сказал, что положительной динамики не наблюдается. Ничего, ничего. Моя племянница тоже такие ставила. Быстро забеременела. Ну, смотрю, на тебе что-то лица нет. Не обращай внимания. У меня просто сегодня крупный заказ не получилось выпить. Мадин, ну ты ж упертая. Ты вот даже от своих яичников отказа не потерпишь. Не раскисай. Зелень прожектор полгода. Хорошо. Зере кулер засужу. Минут 7, да? Привет еще раз. А можешь помочь, пожалуйста? Ну, тут вся инструкция висит. Сделай все по ней. А давай ты мне покажешь сама. Держи. Спасибо. Открываешь. Угу. Кладешь бумагу. Угу. Закрываешь. Нажимаешь печать. Все? Одна кнопка. Да, зеленая. Хорошо, хорошо, спасибо большое. Слушай, а я могу тебя как-то отблагодарить? Я слышала, ты любишь таро, астрологию. Я просто сама обожаю такие штучки. Можешь мне расклад сделать? Да, без проблем. Дил. Дил. Меня, кстати, Диля зовут. А насчет Марка ты вообще не волнуйся. Он, по идее, норм, иногда душнило, но Оскар его очень ценит. А Оскар это кто? Ты не знаешь? Оскар это наш гендир, а я его главный ассистент. Круто. А давай пойдем кофе попьем, я тебе расскажу про всех. Да, договорились. Давай, пока. Давай, до встречи. Окей, я в деле. Ой, простите. Жан, отпустишь меня на пару часиков с девочками? Пожалуйста, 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 пожалуйста. Куда? Меня позвали на концерт Ghetto Dogs. Ghetto Dogs? Серьезно? Это те самые, которые Субару туда, Субару сюда, я катаюсь по Мендикулова, у меня там что-то рычит, торчит, а это они самые, да? Да. Блин, как классно. А можно я с вами? А кто с детьми сидеть будет? Точно, дети. Отпустишь, пожалуйста, пожалуйста. Ну ладно, иди уж. Спасибо. Только с тебя автограф. Ну, не обещаю. Как тебе мое платье? Шикарное. Особенно вон тот след, кажется, от шоколада, да? Ух, ё! Если это, блин, шоколад вообще. Ладно. Только смотри, снова в обезьянник не попади. Окей. Закладчица юмора. Короче, план такой. Как только Ghetto Dogs будут на месте, вылавливаем их по отдельности и... Я поверить не могу, что Кама загадала такое желание. Крейзи, да? Угу. Больше на твое желание похоже, если честно. А нет. Ну что, готовы целовать своих старых кумиров, а? Ну, не знаю, это вы были ненормальными фанатками. Я по ним так не сохла, между прочим. И вообще, у меня муж и дети. Угу. Вот именно. А как ты собираешься это провернуть? Надеюсь, нас не закроют за харассмент, Асель. Я второй раз в тюрьму не пойду. Девочки, расслабьтесь.
Да когда Гетадокс вас увидит, они сами полезут к вам целоваться, я отвечаю. Можно я пас, а? Я буду вашим черлитером. Ой. Мадя? Ну ты же знаешь, что у меня парень есть. Ну в щечку-то можно? Ну давай, это ради великой цели. Ну, а Селя? Слушайте, а вообще сегодня у нас есть еще одна важная миссия. Найти мне моего принца. Та самая сказка, где девушка встречает принца в алматинском баре. Ты серьезно? А почему нет? Никогда не знаешь, где встретишь свою настоящую любовь. Так, смотри. Допустим, в этом баре, сейчас около 50 мужчин. Уберем сразу скрытых женатиков, малолеток, безработных и так далее. Останется более-менее 8 подходящих мужчин. Отлично! 8 это классно. Да. Но обязательно один из них окажется абьюзером. Я буду красиво ухаживать за тобой и задаривать подарками, и ты даже не заметишь, как я отдалю от тебя от твоих близких. Если я сорвусь на тебе, то это, конечно, ты меня сама спровоцировала. Один маменькин сынок. Мама сказала, что ты меня приворожила. Это же неправда. А вон тот интересный чувак. А, я его знаю. Это начинающий рэпер. А поехали ко мне на студию. Я покажу тебе свой новый трек. Ну это так, демка. Я, кстати, познакомился с братом продюсера Скриптонита. О, а как тебе вон те парни? Вон тот депрессии, а вон тот имбациган, а вон тот ставочник. А вон тот симпатичный парень. О, это классика. Я знаю. Это бабник. Типичный бабник, да. И в итоге мы имеем одного нормального парня. А я младший сын. И не осталось никого. Прости, Аселя. Девочки, как говорит моя мама, нормальных нужно брать щеками. О, Жанчик, неудивительно. Гетадокс уже в гримерке. Так, девчонки, принцы принцами, мы здесь с вами по великому делу. Я пошла. Не Давай. скучайте. Давай, удачи. Спасибо. Что там, девочки? Что пьем? Может, по Лонг-Айленду? Угощаю. А вам вообще пить можно? Жанечка, я сейчас. Мади. Как от вас вкусно пахнет. Я замужем, и у меня 3 детей. Муфочка. Обожаю. Так, я сейчас позвоню вашей маме и скажу, что вы балуетесь. Воу, дайте успокойтесь. Ладно. Это просто шутка. В смысле, это те? Асхар Маратович, извините. Ой, извините, пожалуйста. Говорят, пассивное курение вреднее обычного курения. У вас медицинское образование? Нет, это просто факт. На гастролях часто тусовался с курильщиками, что пришлось закурить. Вы что, певец? Да, сейчас буду выступать. Еще скажите, что вы из Гетадокс. Ух ты, а как вы так сразу угадали? Ой, да, конечно. Вы мне не верите? А ну, конечно, не верите, я же новенький. Мистер Латинцы. Вот как раз у меня сейчас дебют будет. Серьезно? Серьезно? Блин, это будет считаться или нет? Что, простите? У меня к вам есть просьба. Слушаю. Она, наверное, прозвучит очень странно. Да не стесняйтесь, нормально все. Я могу вас поцеловать? Вам так нравятся артисты? Ну ладно, го. Идиот, ты что, охренел? Вы же сами же попросили поцеловать. Щеку! Ни хрена ты не из Гетадокс, да? Бауыржан Есимов актер.
Девушка, ренжимейся, пожалуйста, девушка! Здравствуйте. Да, А Гетадокс уже здесь? это мы. А, это вы? Ты что, вон, что ли? А, девушка, вы администратор, не могли бы воду поменять? Вот мы просили холодную, нам теплую принесли. А я гример. Мне надо припудрить вам носик, окей? Окей, Хорошо. Так, можете, пожалуйста, закрыть глаза? хорошо. Девушка, с вами все нормально? Вы что, под кайфом, что ли? Извините, пожалуйста, это сейчас максимально странно прозвучит, но мне надо вас поцеловать. Нет, вы что, я жена. В смысле вы женаты? Ну вот так. Короче, мы с девочками пришли к вам на концерт. Мы ваши фанатки с 2008 года. И у нас есть такое желание, его надо сегодня исполнить. В общем, мне надо вас очень сильно поцеловать, Нет, я же пожалуйста. сказала нет. Армаш! Ну что, вам жалко, что ли? Девушка, вы кто такая? Выходим. Охрана. Охрана. Один виски с колой. Рахмет. Здравствуйте. Здравствуйте. Вы же Расти, да? Да, это я. А вам разве не выступать сейчас? Вступаем, но решил расслабиться перед выступлением. Немного сложно, не так, как раньше. Ну да, понимаю. Сегодня ты звезда школы, а завтра замученная мамаша, которая даже не может устроить своих детей в школу. Звезда школы? Да. А вы чем занимались? Ну, золото города по бальным танцам. Да вы что? Угу. Серебро страны. Разрешите? Серьезно? Как круто! Кешіріңізші мен, пожалуйста. Өтті қатты ұялып тұрмшы. Вы не подумайте, что я какой-то там харастер, или маньяк, или еще хуже. Білесіз ба, мен өзім үш әпкем бар. Мен бүйтіп ешқашан жасамайтыным. Просто вы так подошли со своим поцелуем. Еще такая красивая. Мне очень стыдно, реально. Ладно, проехали. Круто. А может, начнем заново? Бауыржан актер. Мадина. А что за странная просьба была с поцелуем? Исполняю желание подруги погибшей. Говоришь, ты актер? Ну, как актер? Начинающего. Сейчас как хобби, но в будущем хочу заняться. Хочешь роль получить? Что за? Тебе просто нужно притвориться моим начальником буквально на один вечер. Что? Это ролевая игра какая-то, да? Я не такой актер, вы чё? Я умысел. Так, стоп. Ты о чем вообще? Мне просто нужно выбить заказ на дизайн и ремонт ресторана у вон того человека. Наша компания занимается ремонтом под ключ. Ты руководитель, я исполнитель, и все. Очень просто. Договорились? А что нужно говорить? Побольше сексистских вещей. Странно как-то. А что, если нас поймают? Ладно, забудь. Оскар Маратович, извините, уделите мне 5 минут, пожалуйста. Я подготовила 3 разных дизайна для ресторана, нашла поставщиков и договорилась о скидках. У меня четкий план, и можете не переживать, у меня все всегда по дедлайну. Мадин, вы проделали большую работу. Спасибо. Я так понимаю, вы хороший профессионал своего дела. Но дело в том, что я не изменяю своим принципам. Извините, что опоздал. Бауыржан. Оскар. Мадина работает под моим руководством. Да.
Да вы что? Мадина, а почему вы не говорили, что у вас есть руководство вот в лице Бауыржана? А я, наверное, забыла вам сказать. Бауыржан доверил этот проект мне, а я решила сама выбить контракт. Очередное мудрое женское решение. Интересно. Может, по сигаре? Не откажусь. Присаживайтесь. Можно текилу? Классно, да? Спасибо. Пойдем. Девочки, знакомьтесь, это Бауыржан. Аселя! Можно две текилы? Жанна, очень приятно. Ты чего такая мрачная? Где твой принц? Женат. Девочки, не знаю, как этих принцев, а? Когда мы втроем собрались за 15 лет вместе. Да что толку? Все равно желание камы не исполнили. Всем салам алейкум, ребята! Как настроение? Я хотел бы пригласить на эту сцену 3 прекрасных девушек. Жанна, пойдемте. Что, стоим? Погнали? Пойдем. Пошли, пошли. Подожди, пожалуйста. Добрый вечер. Здравствуйте. Добрый вечер. Добрый вечер. Спасибо. Ребята, одна из этих красивых девушек рассказала историю про погибшую подругу, у которой была мечта поцеловать одного из солиста группы Ghetto Dogs. Ну а кто мы такие, чтобы им помешать? Ну и следующую песню мы хотели бы посвятить этим красивым девушкам. Помнишь, как танцевала в клубе, вставали в круг посередине сумки твоих подруг? Чики подойдут, 0 реакшн, музыка играет, это satisfaction. Вот так. Благодаря нашей детской влюбленности девочки смогли добиться своего. Расти навестила от имени Жанчика директрису той самой школы. Оказалось, она тоже любит Ghetto Dogs. Джексон, Махсатик, только со мной подруга Юля и Салтик. Мадина получила желанный контракт. Можно сказать, мое желание помогло и здесь. Она тоже была влюблена, но только в свою работу. Нога устала, спина заскрипела. Эй, қайдасыңдар, тәттелер? Замуж не хочу, главная карьера. Эй, қайдасыңдар, тәттелер? Еще молодая, 95-го. Аселя не встретила своего принца в тот день, но она знала, впереди ее ждет большая любовь. Эй, қайдасыңдар, тәттелер? Выйду только за богатого. Эй, қайдасыңдар, тәттелер? Помнишь, как танцевала в клубе, вставали в круг посередине сумки твоих подруг? Джиги подойдут, 0 реакшн, музыка играет, это satisfaction. 6 на общак хавать хочется, по идее можно и познакомиться. Надо в аккуратча повыбирать, если на колесах, то можно и в любовь сыграть. Как тебя зовут? Максат, нахуй. Ты на чё, Максат? Пассат, нахуй. Базар Джексон, Махсатик, только со мной подруга Юля и Салтик. Мам, похуй, любой раз на раз. Махсатик, ты что, пьяный, что ли, мас? Чё там, заберешь, покатаешь нас? Гостичка. Ах ты катакбас. Нога устала, спина заскрипела. Эй, қайдасыңдар, тәттелер? Замуж не хочу, главная карьера. Эй, қайдасыңдар, тәттелер? Еще молодая, 95-го. Эй, қайдасыңдар, тәттелер? Выйду только за богатого. Эй, қайдасыңдар, тәттелер? Помнишь, днями купили машину, кайфовали. Ведь на тачке больше подъезжали. Вспомним эту арифметику, как машину украшает лучше, чем косметика. Максат, нахуй твой Passat, у нас уже Lexus 330. Максат, нахуй твой Passat, у нас уже Lexus 330. Такая же на диже, даже стала пизже.
пор на газах. Все еще впереди. Пока походу где-то принц потерял коня по пути. Нога устала, спина заскрипела. Эй, қайдасыңдар, тәттелер? Замуж не хочу, главная карьера. Эй, қайдасыңдар?